не имею. Вообще, Тут и есть вообще, блядь. За що? Ми не знаємо за що. Це будемо роз'яснювати. Так должно у вас рішення суду, що такий такий чоловік, його треба затримати. У вас рішення це є. Рішення суду, це суд должен винести, а не висти це камні. Винести должны. Потому що це кави, який ж вашу базу там придумано. У вас рішення суду є? 183 нахуй, ты должен, по обязан показать свои документы. 183 блядь, пожалуйста, по просьбе гражданина Украины, ты должен показать право. Кто ты есть, блядь? Какого художника, блядь?

Нет, он же оттуда не выйдет. Он же оттуда не выйдет, блядь. Нет. Он уже оттуда не выйдет. Нет, он оттуда не выйдет.

Нельзя! Нет, мы не блять, не пустим. Я держу, я не пущу, я не пущу. Не за, зачем его руки ломают? Вы, понимаете, а, кто, кто тянет? Я держу. Не надо его трогать. Ну зачем, ему круг? ну зачем мне его крутить? Ну зачем Ну что же? Заберите его нахер, блядь! Заберите его нахер, блядь! Да, его нахер, блядь. да, его нахер, блядь. да забери его руку ломая, блядь! Ты чуешь, блядь, ты башь? Подивись, он не хочет. он не хочет, блядь, Богу? Я курагу! Я курагу нахуй работу!

18 третья, друг, покажи себе, Кто-то есть. Кто Он ты есть? Трону. Покажи. Не Оу, Астана, не нельзя. Не кто Он ты не есть? Блядь, я сейчас, блядь, ну сейчас. Кров... Не ломай руку. Ты ему только что, блядь, свернул нахуй руку. С каких хуев ты должен это делать?